Все наши видеоуроки вы можете посмотреть по ссылкам в ВК, Инстаграм и Ютуб. Иногда спортсмену приходится стрелять не в самых лучших условиях для стрельбы. Очень часто стрельба ведется не в закрытых помещениях, а на открытых стрельбищах. В таких условиях стрелку приходится бороться с различными погодными условиями, такими как солнце, дождь, иногда туман. Сегодня мы поговорим с вами о стрельбе в ветер и некоторых особенностях работы в таких условиях. Тема стрельбы в ветер очень обширна. Мы затронем сегодня лишь основные моменты. Еще совсем недавно стрельбу из пневматической винтовки практиковали в открытых тирах. Это было очень сложно и нерезультативно. На данный момент стрельба на открытом стрельбище практикуется только для малокалиберного и крупнокалиберного оружия. Современные стрельбища стараются делать максимально закрытыми, но полностью исключить влияние ветра невозможно. Ветер оказывает достаточно большое влияние на полет пули. Конечно, огромное значение имеет сила и направление ветра. При однообразном постоянном ветре порой бывает достаточно сделать небольшую поправку, как говорят стрелки, на ветер. С порывистым и изменяющим свое направление ветром бороться гораздо сложнее. Если ветер дует порывами, то чаще всего стрелки прибегают к тактике пережидания. Винтовочные упражнения вполне позволяют это сделать. В исключительных случаях, когда нет возможности переждать ветер, стрелки стреляют с небольшим выносом. Когда пережидать нет смысла, стрелки пользуются ветровыми флажками. На дистанции 50 метров таких флажков 3. Все дело в том, что наибольшее влияние на смещение пули оказывает ветер на начальном полете почти у дульного среза, и второе влияние практически у самой мишени. По положению флажка можно судить не только о направлении, но и о силе ветра. Стрелок смотрит на положение флажков и выбирает удобный момент для выстрела. На самом деле, работа с ветром при стрельбе – это очень сложная и кропотливая задача. Важны не только погодные условия, но и качественные боеприпасы, которые, как говорят стрелки, должны держать ветер. Можно перечитать массу литературы, быть теоретически подкованным, но только собственный опыт и собственные ощущения на тренировках позволят спортсмену-стрелку уверенно выходить на линию огня при любых погодных условиях. Здоровья вам и спортивных побед!